Çapari. Çapari yeşil. Yeşil çapari. Hoppala. давай, Народ, всем доброго дня! Всех питаем на своем YouTube канале. Сегодня у нас зимова рыбалка, сегодня ловим опять староипку. Я, Непогода и Он Серега. И он Артем. Короче, сьогодні у нас рыбалка на староипку. Снасті ми сьогодні будемо використовувати Донні, грузик і пару крічку зверху. Насадочка у нас. Насадка сьогодні у нас хамса, креветка, курочка і хамса. Морський храбат. Комплект у мене сьогодні до, така от морська версія до 150 грамів. 2,03 сантиметра катушка ну, 2 метра должна бланка катушечка фидер на шерман про 4000 старушка глубина в месте, в месте ловли э, глубина в месте ловли десь метр 50 может трошки больше грузик буду использовать 60 грамм что поехали будем что-то пробовать что-то ловить Бо он, люди уже, бачу, ставитку потягивают. Так, что, все, поменял точку, потому что там зацепы. О, о, у меня был клев, дядя. Был только что контакт. Есть, да, дядя? Да, что-то бьется. У меня тоже клевало. И у Артема есть тоже. Артем, что, поймал? Ой, вот Опа, Сергей Васильевич, а ну Сергей Васильевич, подойди сюда, пожалуйста. Мобиди, да? <с <с Сергей Васильевич. С первой рыбой. Надо же зарубление сделать, дядя. Да, красиво, да. Переливается, блядь. Друзь, зарубление. А, да? Опа. А. Опа. Все. Столбу с да, дядя? Так, ну что, народ? Трошки распочинулись, да, дядя? Сергей Васильевич, а Иванович мы О, и вот сразу мою клев. Есть. Маю якусь рыбку Бачите зарабление сработало. Артем, это я тоже клюе. Давай, что ты. Опа, народ. Опа. Сразу. Две штучки. Yeah, all, yeah. <laughs> <laughs> есть, да? Сергей Васильевич, что вы скажете? Маленькая, но есть, да? Yeah. Артем Иванович, yeah. тоже прогрессируете? Uh -huh. Все, поехали, работаем, где? Yeah. мою ставрыбу. Вот, вот такая уж красота. Да, надо друзья на подарить подевать. Понимаешь? Друзья. Его пальцами вот так вот берешь, только со шкуркой. Раз пройдет. Два пройдет. Да, но она уже на ней хорошо, дуже хорошо пьет, она уже быстро супер бывает. Не понял, кто идти. Вот так вот. Понял? Так, у нас прямой. У нас прямой... Этот рыбок. Сейчас сойдем. O watching que сейчас хорошую кучку должен достать. 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, Короче, это, это плюс-минус 70 оборотов. на самодушек, конечно, трошки повеселіше. Mm -hmm. Давайте, Миланич. Mm -hmm. Короче, это О, опять есть хорошая ставка. Ты четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Самодурка вообще работает. Да, сегодня, конечно, вода меленькая, но что сделать? О. Так, все, на дни и уже мою клев. уже, уже есть клев. Ох, єсть. підіймаємо наверх. Так, потихонечку, помаленечку, Бачите, взяла саме на оту, на ті гачки, на якої стоїть у нас маленька курочка. Ну, малесенькі шматочки курочки. О, о, что выхватило. Артем, я ты кажу эту, убирай эту дугу. Ты видишь, опускаешь вот так вот пальчиком, и понял, даже чуть-чуть что делаешь. чая O que é isso? Eu acho que é o que Сама Самодур. Это сама программа. Аквариум, <соцентрический> аквариум. Опа. Ак.

Бля, да, ничего такие размеры, ну. Раз. Ой-ой-ой, все. Чампари є сіль. Є сіль Короче, народ, начався дощ. Начався дощ, коротше, погода ухудшилась, но рибка ще продовжує клювати Рибка плює. Так, народ, и закончилась рыбалочка наша. Да, Ось такий да, от результат. Наловила стоками рибки. Рибка маленькая, рибалка дуже трудова, погода. Погода дуже-дуже погана. Вот да. у нас вже є маленький... Глуфай такие подрастающие в Мэллове. Вот так.